Здравствуйте, друзья! В преддверии Нового года я в родном городе Харькове нахожусь, в гостях у Вани. У нас такой замечательный бэкграунд, очень символичный, мы его не случайно выбрали. Вот. И, собственно, со мной капитан Джек Горобець, я Санта-Клаус, и мы будем общаться на очень интересные темы. Вань, как дела? Добрый вечер. Отлично. Дела отлично. Знаешь, я думаю, что настало время подытожить этот год, построить планы на следующий год. В общем, и все такое. Действительно интересный у тебя год выдался, и с одной стороны и хороший, потому что все-таки камбэк на про-сцену. И, в общем, хочу от тебя услышать, действительно, как выдался для тебя этот год. Да, этот год был очень сложным. В следующий момент и легким, и необычным, действительно. То есть в этом году я и снова вернулся в Доту, в Нави. Потом я все-таки опять пропал из Нави. Эпопея такая у тебя потом получилась. я опять вернулся в Нави. Но даже если не затрагивать Нави, так или иначе, год был разнообразен на события. Очень необычные по своему роду. То есть и хорошие, и плохие моменты были. То есть так или иначе он запомнится. Не могу сказать пока в какую сторону. Я надеюсь, что следующий год будет очень хорош для меня. Но все равно это все-таки шаг вперед, наверное, для тебя, поскольку ты там... Конечно, я не стою на месте, происходит какой-то экшен, это уже хорошо. Вот, такие дела. Вот тут котейка бегает. Да. Сейчас ты опять вернулся в Нави. Да. Ты там 2 месяца где-то играл, что-то там пытался строить команду. Вообще, ты давал небольшое интервью для сайта navigaming.com, где говорил, что ты пытался создать, собственно, команду, но там что-то не получилось. Можешь ли как-то подробнее описать, что все-таки было? Потому что ты хотел каких-то молодых игроков взять. Да, я сейчас конкретно вспомнил. Я не то чтобы пытался собрать новую команду, я играл с СФЗ, просто пробивал молодых ребят, молодые таланты. В этом и заключалась вся моя игра. То есть я просто пошел туда, чтобы поискать кого-то. Была идея создать когда-то Нави Junior, которую так все инсайдили так по-дикому. Но по сути... Что хотелось? С Нави Junior. Хотелось действительно собрать молодых ребят талантливых, потому что Дота сейчас... Вот я могу сравнить сейчас Доту и КС. В КС за последнее время появилось очень мало новых звезд. И, в принципе, КС-сцена — это 5-6 команд действительно топовых. В Доте сейчас абсолютно любая команда может обыграть другую. Ни у кого, даже у ЕГЭ, у Секрета, у любой китайской команды топовой нет 100% уверенности, что они кого-то обыграют. У всех есть слабые места. Вот, поэтому я и хотел найти таких молодых, очень хороших игроков, и с ними, чтобы что-то получилось. Я нашел действительно хороших игроков. Это был, могу рассказывать. Да, конечно. Генерал, очень классный парень. То есть Ахмо очень хорошо себя проявил в моих поисках, которые играли, чисто инсайд, не для Нави вообще. Просто вот такие люди действительно попадались и были очень хороши. Shadow как капитан, то есть не как я капитан, а как именно он видит игру. Он тоже очень уникальный, спасибо, парень. Еще было очень много, я сейчас не вспомню, Айсберг, Рамзес, они все туда входят. Это молодые новые таланты, которые действительно засверкают в ближайшем будущем. Это действительно звезды Доты, да. Они будут ими. Даже если взять элементарный примитивный пример ММР, они даже там сейчас реально в топе находятся и действительно они чего-то стоят. Они очень сильные. Просто проблема в том, что как их вместе совместить по характерам, потому что абсолютно все молодые, у всех свои замашки, у всех свои интересы, и то есть их даже тяжело в принципе вместе сопоставить и сказать, что вы команда, потому что они друг на друга будут так или иначе наезжать, спорить, и все такое. То есть, извини, мог спасти их просто тег, грубо говоря, мы берем их под крыло Нави. Их спас бы тег и просто грамотный человек, который бы их совместил вместе. Вот когда боролся за этих ребят, то есть того же Айсберга и Рамзеса, за них вовремя впряглись Флай, который играл в Нави, и Гоблок. Они вместе собрали этих ребят, и действительно это опытные люди, Гоблок и Айсберг, и Флай, которые могут этих ребят обуздать, да, и сделать из них действительно очень сильную команду. Это очень сильная команда будет Team Spirit. Единственная мне непонятна роль генерала, потому что он пошел в команду, где, по сути,
есть капитан, но у них нет ни тега. Ну, в общем, я даже не знаю, как это сказать. У них не то, чтобы нет капитана. У них есть капитан Скрин, он нормальный, хороший капитан. Просто у них есть минусы, то, что у них почти все люди, они импульсивны. То есть к ним недавно пришел Илидан, это очень, опять-таки, хороший керри. Они собирают действительно звезд, там реально крутые ребята играют. Но я не могу понять, как они могут играть вместе, честное слово. Вот даже я себя назову, вот я вот могу выпадать с каких-то моментов в игре, могу играть не так качественно, не так хорошо, но тем не менее со мной действительно можно создать команду. Я вижу, как это все происходит, как должна играть команда. То есть мне абсолютно не важны игроки. Я действительно считаю, что главная роль это все-таки команда. То есть не какой-то соло-игрок с кучей ММР, который может всех убить. Это все-таки команда. То есть я не знаю, эти вещи подтверждает тот же PPD. У него Сумаил никогда не был 8К у Сумаила. У него там было 6, как и так далее. Он из него сделал суперзвезду. Вместе с ним они в команде заиграли уникально. То есть, ну вот у элементов, я считаю, есть какой-то провал. У них действительно очень сильные игроки в пятером, но их что-то вот вместе их не совместит. Те же Team Spirit, я их считаю тоже сильными игроками, но у них есть Габлак и Флай, которые из них создадут команду. Ты считаешь, что будущее все-таки за молодыми игроками? Так или иначе, так происходит везде. То есть даже если мы киберспорт переименуем в настоящий киберспорт, то есть спорт, который был раньше, всегда приходит на смену старые молодые, то сейчас киберспорт, в принципе, та же самая аналогия. Когда-то старым придется уйти. Это нормально. И придут молодые. И вот этим молодым нужны хорошие проводники, тренера и просто психологи. Объясняю почему. Потому что действительно молодой парень, который в 15 лет может обыгрывать всех, но у него просто нет точек соприкосновения как бы с командой, он не может с ней общаться. Он сразу же выпадает с команды, его выгоняют. Короче, эта позиция понятна. А вообще, что ты думаешь о новом патче? Нравится ли лично тебе он? Нравится. Больше нравится, чем нет. Есть куча имбовых вещей. Их понимают абсолютно все. Практически все команды сразу к нему приспособились, я действительно скажу так. Есть имбовые айтемы, такие как увеличение рейнджа на атак, спид, на рейндж, атаку просто физическую и на магическую. Это действительно дисбалансные вещи, как в свое время была кейпа, которую когда ее только выпустили. Это действительно немножко портит игру. А так, по сути, патч очень интересный для быстрой доты. Нравится. А такой вопрос. Как вообще патч может повлиять на баланс сил в киберспорте? Грубо говоря, выигрывала команда Evil Genius на прошлом патче. Это было ее. С новым патчем что вообще может измениться? Да, по сути, те же команды и останутся держаться в топе. В том-то и проблема, что на китайские дотеры практически все обзавелись тренерами, молодыми составами, то есть подрастающие звезды. Они сразу всех берут себе в оборот и развивают их. А у нас все те же команды, они в принципе будут держать свою марку, будут играть хорошо. Ничего патч абсолютно практически не изменит. Ну, действительно, ничего не изменит. То есть даже сейчас, вот я могу сказать, по нынешним нашим тренировкам команды Na'Vi, и то, что вот сейчас мы только закончили играть с Вегой, абсолютно каждая команда может обыграть любую. Ничего не меняется, патч ничего не изменит, останутся все те же профессиональные игроки с опытом. С опытом, командным тимплеем они будут играть также хорошо. Не пропадет ни одна команда с виду, если она сама не развалится. И я сомневаюсь, что какая-то резко выстрелит. То есть практически даже сейчас все команды, которые сейчас подрастают, Team Spirit, Elements, недавно про Dota даже команда есть, да, они все растут так или иначе постепенно, наращивают свой тимплей, командную игру, и они так или иначе выстрелят. Никто резко из-за патча не будет стрелять, резко появляться. То есть все будет планомерно. А нравится тебе сегодняшняя соревновательная сцена? Я имею в виду СНГ Дота. Если до этого, ну там полгода назад было 3 команды: Na'Vi, Virtus.pro, Empire, ну такие более-менее сильные, Vega, прошу прощения, 4, то сейчас уже появляются Team Spirit, Pro Dota, еще куча команд, которые действительно могут соревноваться. Аркада, очень сильные плееры, между прочим. И подожди, извини, из-за чего это вообще происходит? Как ты думаешь? Это все произошло из-за решафла. Абсолютно все, когда появился первый решафл на Майор,
Да. Все команды добавили себе по 2 игрока из молодых да. состав на всякий случай. А вдруг что-то случится. И эти игроки спустя время посмотрели, как все происходит. Возможно, поприсутствовали в скайпе, у меня есть такие знакомые. То есть поприсутствовали в скайпе Virtus.pro, посмотрели на общение, посмотрели, как игра происходит. И начали точно так же играть, повторять за ними. И у них может получаться не хуже. То есть, по сути, Dota, я не могу сказать, что эта игра легче, чем Counter-Strike. Но в Counter-Strike все равно устаканился такой момент, что там действительно решает опыт. Там опыт превыше всего, даже стрельба. Нет, стрельба там очень много значит. Но опыт, почему, допустим, до сих пор возьмем нашу команду Na'Vi. Даня и Ваня, мои харьковские друзья, которых я знал еще там 10 лет назад, в школе мы в одной учились. Ты говоришь про Зевса и Эдварда? Да, они до сих пор сидят и играют на высочайшем уровне, и сейчас вот выигрывают почти первые места. То есть я смотрел последний финал с Фнатиками, они должны были их обыграть. Но у них что-то где-то, ну вот минимально не заладилось. В один раунд, буквально один раунд. И вот те старики в КСе до сих пор тащат. Их действительно всего 6 команд. Там нет больше, не появляются. То есть если редко какая-то команда появляется, она сразу тухнет моментально. В Доте же происходит все совсем наоборот. Valve либо дают такие шансы командам, то что на майор сейчас может поехать абсолютно любая команда с квал. Абсолютно. Это может быть Team Spirit или Менцы, вот две команды, которые поедут с Европы и СНГ. Были с этой, с Латинской Америки. Да, вот, Вега, и мы можем вообще не поехать. Это все, ну, есть такие шансы, абсолютно. Команда берется, она понимает, ради чего она идет. Она понимает, что организаторы и команда, и хозяева доты дают им шанс. Они берут этот шанс, то есть они им пользуются, и они правильно делают. Поэтому очень много молодых талантливых игроков. И я не скажу, что ММР их отбирает. Их отбирает просто желание играть, потому что очень много талантливых людей. Я вот недавно тоже начал играть в доту паблики, просто массово играть, потому что раньше я вообще никогда не играл соло ММР, я играл всегда пати. Я начал играть, я смотрю, замечаю, что очень много игроков талантливых, которые играют хорошо. Они есть во всей Европе, я не говорю, что только в СНГ. Они действительно идут и наступают на пятки любому игроку. Когда-то это все изменится, то есть вопрос только лишь когда. И смогут ли они совладать как бы со своими играми. Когда-то, если честно, я расскажу инсайдик такой, когда я выходил на International после проигрыша с Вегой курить, выходил со мной Паша и так далее, они оставались играть в КС. Я выходил и смотрел, что они остались командой вместе. Они действительно команда. Они проиграли Wildcard. Реально позорно проиграли. Они сами знали, что они должны были выиграть. Они все равно оставались командой. И спустя это, я сказал, я всем абсолютно говорил, они выиграют турнир. Вот, блядь, они точно выиграют турнир. И первый же турнир подряд, сразу же они выиграли его. ESL они выиграли. Да, моментально. И сейчас до сих пор они по сей день остаются играть вместе, и они очень классная команда. И не дай бог они развалятся, они сделают себе большую ошибку. То есть получается все равно. Задротством, но самое важное быть... Самое важное это команда, сплоченные действия и так далее. Никогда ни один суперигрок не сможет победить команду. Это факт. То есть все равно нужно наигрывать часы вместе, КВшки. Понимание доты в ММР это хорошо, когда ты умеешь нажимать все кнопки вообще уникально хорошо, то есть четко, секунда в секунду, но все равно командные действия остаются на голову выше всего этого. А что насчет вашей команды? На каком вы этапе? Честно, мы сейчас на скудном таком этапе. С одной стороны, мы вроде выигрываем, действительно, я не вижу особых наших проблем, мы можем обыграть и OG, и всех остальных, и Вегу. И на КВшках мы их можем обыграть, но как чисто командные действия я не сильно себя чувствую, и пацаны действительно тоже так думают. Тоже, скорее всего. Нам не хватает вот той грани, когда мы начнем действительно доверять друг другу. Если мы начнем доверять, у нас много происходит колов, у нас действительно разговаривает очень много Акбар, я разговариваю, Даня предложение делает, Дима, Дитяра. Все делают предложения, но вот кто-то кому-то отказывает так или иначе, либо недопонимает. Вот обычное недопонимание. А как это фиксится? Может, это какие-то психологические должны быть тренинги? Недопонимание фиксится просто опытом игры вместе. У нас опыт игры это просто на данный момент один турнир StarLadder, 3 или 4 игры, и вот какой-то турнир такой, тоже 3 игры. Все остальное идут КВшки. КВшки, я вам расскажу, как заканчиваются. Это 15 минут, люди пишут ГГ, даже не потеряв ни одну сторону. То есть вы выигрываете КВшки? Да, выигрываем, пишется ГГ на 15 минут, когда мы даже не дошли до бараков. То есть у нас нет опыта заканчивать игру, вообще нету. Мы выигрываем линии, люди пишут ГГ, все. То есть
И у нас такие же проблемы в игре появляются в официальных играх. То есть мы как бы вроде задоминировали, ну пишите в ИГГ, ну что вы делаете? А они продолжают играть. Ну, что с ними делать? То есть, подожди, Вань, но это реально проблема. Нужно, чтобы так тренироваться, заканчивать игры, нужно проходить на ланы, получается. А КВ? Ну, у нас действительно было мало шансов проходить на лан. У нас единственный лан, когда мы все вместе собрались, был, это StarLadder. Да. Увы, у нас там остались очень дерзкие соперники в виде OG, Секретов там, и Ликвидов. Ну, OG-то вы победили. Да, а и альянсов тех же, которые Да. поехали через месяц, выиграли турнир в Китае. То есть соперники были действительно жесткие. Мы не смогли их победить. Мы там боролись, дрались, но не смогли. Благо нам дали инвайт. Да. Сейчас Ну, мы здорово. попробуем что-то доказать еще раз. Но конкретно в тот момент мы действительно очень старались. Сейчас мы играем с СНГ командами. У нас получается более-менее лучше. Но опять же, я еще раз говорю, любая команда действительно в данный момент может напрячь любую. То есть в БО-3 еще ладно, в БО-3 еще, возможно, более опытная команда, более сплоченная должна выигрывать. Но если же это БО-1, Ну, рулетка. это слишком рулетка, да. Пафосно. Пусть будет рулетка. Ничего, мы же харьковский любим Да. пафос. Слушай, хорошо, альянсы собрали старый состав. Что можешь вообще о них сказать? Взлетят или не взлетят? За Или альянсов это- я очень доволен. Почему? Особенно в один момент мы проиграли. Мы обыграли OG на StarLadder Да. и проиграли Альянс. А мы думаем, что с нами произошло? Нам надо всего лишь было бы обыграть Альянсов, и мы прошли на StarLadder. Думаем, что не так? А потом через месяц они едут Да. на лан в Китай, даже больной с 4 в пледике сидит и такой, выигрывает лан. Думаю, что происходит? Они действительно очень хорошая, опытная команда. Они просто... я, может так скажу, они вернули свой 2012, то есть они действительно просто вспомнили, как это играть между собой вместе. Это команда, это 5 человек, которые, я не знаю, по какому моменту они распались в тот момент, но это было ошибкой. Это все сейчас знают точно, потому что альянсы после этого пропали. Это была критическая ошибка. Сейчас же они собрались вместе, и в них чувствуется то, что у них каждый поддерживает каждого. Их кол читается с полуслова его тиммейта. У них очень мало ошибок. У них из 4 даже не вынуждены играть на какой-то сильной роли на миде. Он может играть на любой суппорт роли мида, это типа пак, бэтрайдер и так далее. Это даже, не керри, он просто должен вытащить для кого-то из своей команды. Его команда закончит и сделает все правильно. То есть они действительно очень опытная и хорошая команда. Поэтому я за альянсов очень сильно рад, что они нашли свое, и я действительно им пожелаю такого больше не делать, не ссориться, то есть ни с ЕГМом, ни с Бульдогом, не исполнять, что есть кто-то лучше, чем они. Я не знаю, может они в какой-то момент, когда они выиграли International, подумали, о, мы боги, давайте заменим кого-то и станем вообще топом. Это полная ошибка. Они сейчас очень сильные, очень хорошая команда. То есть я не знаю, не стоит так вот поступать с командами. То же самое, что я и Веги даже сейчас посоветую, если, дай бог, они это увидят, Да. и после майора... Даже если они не пройдут на этот майор, они будут на квалах, скорее всего. Они попадут, не распадайтесь, ребят, потому что вы создадите еще больше хаос, который не принесет вам конкретно ничего хорошего. Они должны играть вместе, они, скорее всего, даже, может, выиграют эти квалы и поедут дальше. Но у них не будет той грани, когда они должны были распасться, но не распались. У них не будет такого выбора, ну что, мы, может, распадаемся. Они должны до сих пор думать, что они команда и очень сильные, очень хороши. И у них все получится. Блин, да это сложно. Они 5 очень крутых чуваков. Я их со всеми ими знаком, они действительно жесткие парни. Команда. Хорошо, а вот Virtus.pro сделали недавно замену. Virtus.pro тоже очень жесткие парни. Все жесткие. Да, замену не сделали. Я не могу сказать, что она прям нереально кардинальная. Или да, для меня был реально очень хорошим игроком. И Silent такой же. То есть, просто у них разные роли. Просто, может быть, Virtus.pro очень долго играли вместе. Может, им что-то приелось. Что-то нужно менять, но не для того, чтобы стало лучше, а просто поменялась хотя бы обстановка, возможно. То есть, или Дан, и Silent это разные, одного уровня игроки. Хотел сказать разного, сказал одного, да? Правильно, одного. Одного. Я тебя поняла. Да. Одного уровня игроки. Они действительно топовые наши СНГшные ребята керри. То есть менять одного на другого не имеет никакого смысла. Просто они захотели сменить обстановочку. Они ее поменяли, вот у них пошло на новой морали просто. И появился лишний парень, который к ним пришел и сказал: о, ребят, пошли их пиздить. И они пошли вместе с ним. Все. А когда старая обстановка приелась, все сидят, молчат, ну чё, Лех, ну чё, Вась. Ну и не сидят и скучают. Я
понимаю. Я не могу сказать, что Illidan слабее Сайлента, либо Сайлент сильнее Illidan. Они равные игроки, просто обстановка. Ее иногда можно поменять. А как, Вань, вот как? Ты умеешь менять обстановку? Обстановку в виде игроков они поменяли, а обстановку менять моральную да легко. Как? А? Ну как? Ну как менять? У тебя есть У метод? меня такого еще не случалось, действительно не случалось, потому что мы когда играли, у нас все получалось, потом происходил эксцесс такой нехороший, и все не получалось. Вот. Таких моментов у меня не было, когда у меня все идет хорошо, стабильно, и мне вот просто скучно, надо что-то сменить. Надо что-то сменить, давайте что-то поменяем. Такого не было. Я недавно брала интервью у Юджина, и он говорил, что ты уже более опытный и зрелый игрок, о том, что ты можешь найти с каждым общий язык и сможешь как бы, ну, не подстроиться, это так грубо сказано, но как бы более гибкий игрок. Вот как ты себя видишь? Ну, на самом деле, Юджин, возможно, такого не думает, потому что когда-то мы с ним на Интернешнале гуляли целую ночь с Дэнди, с ним обсуждали как бы по набережной, что происходит, как с этим делать, то есть как с этим мириться. И мы просили его настроить нашу команду. То есть у нас в команде были тогда развалы на Интернешнале, и мы пытались как бы через него понять, в чем проблема. Он объяснял им, что проблема совершенно не в каком-то игроке. То есть проблема в том, что мы просто играем вместе, мы боимся проиграть. То есть я уверен, что тебе рассказывал его путь воина и так далее. А оно имеет место быть. Я так сужу не потому, что я как бы старый либо опытный. Просто я всегда прислушиваюсь к... Не то чтобы я хотел сказать умным людям, я просто прислушиваюсь реально к талантливым людям всегда. Если человек мне говорит, что так нужно и так правильно, у меня нет против него сразу же контры. Понятно. То есть у меня в голове нет такого подсознания, что должен его что-то спорить. Я его всегда поддержу, и всегда это наверняка будет правильно, потому что мы уже вдвоем будем бороться за эту идею. Если я пойду против него, у нас будет уже 1 на 1, мы уже, значит, там уже давайте подключаться, ребят, Дань, ты за кого, Дитяр, что там, кого. А так мы уже вместе и так далее думаем. Что касается конкретно Акбара, то тут вообще не имеет места обсуждать. Это на данный момент действительно один из самых талантливых игроков. Это подтверждает все факты. И его нынешняя игра, и его статистика, и его прошлое. Он действительно сейчас молодой парень, который понимает игру очень четко и очень хорошо. То есть, возможно, его не стоит отвлекать на некоторые моменты, такие примитивные. Пусть он лучше показывает свою очень хорошую игру, чем он будет заниматься какой-то там работой... Капитанской. Нет, не капитанской, а просто какие-то мини-колы. Очень много важных колов делает Акбар. Колы, это ты говоришь, типа действия, го, ребята, туда? Или Да, что это грубо значит? говоря, очень много важных колов делает как Акбар, так и я, так и Даня, так и Дитяра, так и Ахмок какие-то колы делают. Все делают свои колы, так или иначе. И из этого вырастает вот весь результат игры. Когда вместе команда дорастет до того, что эти колы будут приниматься и другими игроками беспрекословно, в данный момент у нас 50 на 50, то есть как бы пойдем, да не пойдем, ну, наверное, не пойдем. То есть происходит вот так вот. Когда это все будет на автомате, все будет хорошо, тогда неважно будет, кто капитан, кто какой суппорт, кто керри, кто мидер. Понятно. Все действия будут происходить так, что мидера может быть и С4 на суппорт-героях. Кор может быть и на харде, которого просто там бросили, какой-нибудь там Тини на харде. Но в результате, в перспективе он будет кором. Тот же Керин может быть просто примитивным пандой, которая изначально будет просто бегать, создавать экшен для того же кора на харде. Все эти колы и все эти решения по пикам принимаются вместе. Когда вместе команда понимает, чего она хочет, что она тренировала, тогда это очень хорошая команда. Потому что, судя по тому, как OG с того ни с сего выстрелили, то есть они собрались за 3 месяца, сделали практически нулевую, точнее не нулевой, а 100% винстрик по победам на всех турнирах, попали на майор, проиграли всего там 2 игры Веги, и, кстати, той же Веги, да, и выиграли его. Это очень сильно. Но мне кажется, что там все-таки работала команда, потому что там Miracle играл и на миде, и на изи линии. Тот же NoTail играл и на миде, на мипа, и на изи линии, на панде, на этой земляной. То есть там равно, действует по сути, команда. да. Там действительно пул расширен нереально. Мунминдер может играть на суппорте, а может играть на Свене, который в перспективе с хардлейна Свен выйдет как керри. OG это очень вовремя прохавали, поэтому и выиграли.
Те же секреты более примитивны в этом плане. У них нет такого, что у них... Не, у них игроки такого уровня, они могут меняться, но они изначально, у них задумка такая прямолинейная. У нас вот есть 100% керри, он стоит на изи-линии. Возможно, на харде, ну, там, в трипле тоже на изи-линии. У нас есть мидер, семи-керри. У нас есть хардер, чисто суппорт. То есть либо Сладар, либо Тускар, там этот Мизери играет. Те же OG намного гибче, то есть там действительно у них керри может быть ноутейл на чем угодно. То есть, ну, представь себе, команда доверяет там хардеру пойти быть главным керри в игре. Он мидер не раз им был. Да, это все прикольно звучит, но, знаешь, это как выглядит немножко как аматорство. Я могу пойти туда, могу пойти туда. Может быть, нужна какая-то, знаешь, Это вот систематичность. В Что ли. том-то и прикол, что вот как в кейсе ты можешь обыграть команду противника. Тебе нужны хорошие страты и хорошая стрельба, Да. читание врага. То есть ты читаешь его, примерно как он перемещается, разводы там и так далее. Я не буду углубляться в кейс, я его слабо понимаю, но я его понимаю. В доте все наоборот. В доте у тебя есть раз команда, два команда. Тут 5 человек думает головой своей, и тут 5 человек командой думает своей. И где ты найдешь слабого чувака, который хуже кнопки нажимает? Да есть герой, где кнопки вообще не надо нажимать. Да. Тут все идет от того, как построена командная игра и какие есть перемещения. Всегда нужно уважать соперника абсолютно. Это самая главная ошибка, которая вот Вега ее познала на инте, после этого ее больше уже не познает. Они поняли, что нет такого уже, там мы не уважаем этих корейцев, что не могут. Они их обыграли, выбили с вайлдкарда. После этого они уже поняли, что нужно уважать любого соперника и начали играть очень серьезно. Абсолютно любая команда думает, абсолютно у любой команды, у врага у твоего есть идея, и эта идея может тебя победить. К ней действительно нужно подходить очень серьезно и осторожно. Нельзя допускать такого, что ты лучший, либо ты просто клевый. Нет такого. Ты всегда слабее. Тебе надо вырулить с говна. Ты в плохой ситуации, тебе надо как-то выбираться. Все, это самое главное, тогда ты можешь выиграть. Мне нравится твоя в целом теория. Слушай, недавно вышло объявление, в общем, Нави набирают тренера, аналитика. Чья вообще это инициатива? Это абсолютно полностью инициатива Менеджмент? Зера, менеджмента. И немножко с моей подачи, потому что я когда-то объяснял, когда я искал свой юношеский состав, говорил: Зера, ты там не понимаешь, нужен тренер, нужен новый состав, нужно то, нужно все, массажеры нужны срочно, без них никак. Подожди, это шутка? Ну, или Нет, серьезно? действительно, я как бы говорил, что этот Дота выходит на немножко другой уровень. Ну, она действительно стреляет. Да, Каждый да, год я согласна. Дота стреляет нереально жестко. И то есть нужно быть впереди своего врага. А ты не можешь быть впереди своего врага вот явно вот так вот из-за обычных моментов в игре. Все люди стараются играть. Я стараюсь играть. Я сижу в доте, играю, я стараюсь победить. Где-то в каких-то моментах я уступаю кому-то, но я все равно стараюсь. У меня цель не проиграть. Я все равно с всеми своими фирмами, желанием стараюсь победить врага. Так или иначе, все остальное может воздействовать на вот нашу игру, вот этих 10 людей, которые пытаются друг друга победить, это внешние факторы. Лишняя заготовка, лишняя статистика, лишние моменты, как мы можем знать врага. Единственное, я не знаю людей, которые хотят проиграть. Вряд ли кто-то хочет Да, проиграть. все хотят победить так или иначе, поэтому, может, какие-то внешние факторы могут влиять на игру, и ими стоит как бы, вооружиться. Почему нет? Если есть на это возможность, давайте вооружимся лишними факторами. Может, действительно какой-то диета нас, сподвигнет, у нас голова будет лучше работать. Откуда мы знаем? Действительно, сейчас все, кто что-то перенимает из большого спорта, не из киберспорта, они находятся на шаг впереди. Тренера, диетологи, это же все Да. очень важно. Да. Хорошо, а кто вообще может подходить на роль тренера вот в СНГ? Это может игрок или ноунейм? Я вообще вот честно не представляю, как будут ребята Конкретная набирать. роль тренера, я считаю, что должен быть очень опытный игрок. Роль аналитика – это чисто статистика, я думаю, там немножко другое. Вань, извини, вот я Да. играла год Да. в киберспорте, у нас был женский, я опытный игрок или нет? У тебя нет того опыта, с которым может столкнуться действительно опытный игрок. Опытный игрок, капитан, я их назову единицы. Я даже назову единицы, которые даже и близко не пойдут на эту роль. Да, так а кто это может быть тогда? И расскажу, абсолютно, честно скажу, все имена могу, ники называть. Давай. NS, Lost, Smile на тренера.
Возможно, кто-то из аналитиков, я не буду называть сейчас какие-то Габлака, потому что Габлак сейчас неплохо играет в своем составе, Жотом, и например. может он нас угробит тоже в ближайшем будущем, кто с нами победит. Да, я не буду называть этих игроков, потому что они еще не забыты, да и кто угодно может заново взять и начать играть. А может, извини, кто-то из про-серии там? Конкретно тренером Да. очень вряд ли, здесь уже идет немножко другая стадия, здесь вряд ли его будут слушать. Объясню Понятно. почему. Ну, авторитет. Даже дело не в авторитете. Вот представь себе, я прихожу в новую команду, 5 новых людей, не Нави, а новых людей. Я тут же что-то начинаю задвигать как капитан, а меня никто не слушает. Ну да, так и будет. скорее всего. Тоже абсурд, правильно? Поэтому, возможно, это может сделать и любой молодой парень. Просто его не будут слушать не потому, что он не зарекомендовал себя, а потому что он действительно в данный момент мы сыграли игру, мы понимаем, почему мы ее проиграли. А приходит какой-то парень и говорит, вы ее проиграли по другой причине, вы не взяли, бля, виномансера. Ну мы думаем, ты что, отбитый? Какой виномансер? Но смысл в другом. Смысл в том, что действительно игрок должен... Может, у нас так приелось в СНГ, но это должен быть человек, которого мы знаем, который зарекомендовал себя очень сильно и очень хорошо. То есть я действительно прислушаюсь сейчас любого игрока, выдерни, с Империи, с ВП и так далее. И он сядет на тренерский слот, я его буду прислушиваться, потому что он понимает, что сейчас нужно или нет. Любого. Таких единицы. Нет, любого, кого выдерни. Их много, их человек 20. Вот с любого состава выдерни одного игрока и скажи, он будет тебе помогать выиграть этот турнир, я буду понимать, что он советует действительно хорошо. Потому что он понимает, что сейчас нужно. Сейчас нет вот реально плохих людей, игроков. Ну нету их. Все пытаются сейчас урвать свой кусок. Так или иначе. На Инте, на Майоре, на любом другом турнире. Все стараются. У всех абсолютно разное видение. Но каждое видение нужно уважать, потому что каждый чувак старается. Сейчас нельзя кого-то говорить, а ты играть не умеешь. Сейчас все стараются выиграть. Сейчас нет такого, что кто-то просто тусуется. Да. Ну, насчет тренера. А может быть, ему нужно обладать такими качествами, как у Юджина, психологическими, и на вас вот так вот морально? Нет, конкретно Нет. тренер должен, вот Нави отличный пример. Я вот сейчас Нави буду пиарить по полной. Конкретно Старикс. Старикс, да. Чувак, который реально выиграл все титулы вместе с Нави, очень хорошо играл, сел на тренера, и спустя этого как Нави изменились? Лично для меня Нави всегда были топ-6, топ-7 Европы. Ну, в восьмерку они входили, да. В восьмерку входили, да. Сейчас же они топ-1, топ-2. Ну, да, в топ-3 В они смысле? вошли. Сейчас Они- топ-3 они официально по рейтингу, но только потому, что они на последних турнирах занимают первые и вторые места, они не успели еще догнать предыдущих парней. Ну, я говорю, в топ-3, да, первое, второе, третье Они место. действительно сейчас, то есть шагнули через себя, я не знаю даже, как это объяснить. Они действительно сейчас топовые ребята. Их начал тренировать свой же украинский паренек, который был с ними в команде. Не какой-то там тренер. Но он же взял на себя полностью роль капитана. То есть сейчас Да. Зевс это просто игрок. Да, и он играть начал очень классно. Он забрал у него эту роль. Да. В том-то и прикол, что на капитане висит еще те моменты. Я недавно, честно тебе скажу, очень стыдный момент был. Я умер от крипов в официальной игре. Потому что я себе тупо кинул ульту аппаратом, И засмотрелся. смотрел на файт и говорил, так, у того там еще 5 секунд осталось моего дебафа, надо его срочно пофокусить, там того еще что-то, там того еще что-то. Смотрю, ёп, гем выпал, думаю, что произошло? Крипы убили. А меня сейчас спрашивают, так, Барыч, Ваня, что ты умер? Я говорю, не спрашивай. Убили. Слушай, Вань, ну как Ну, тебе... потому что я действительно отвлекаюсь. Не потому, что я не хочу играть. Я понятно. действительно очень сконцентрирован на игре и очень хочу помочь ребятам в этом файте. Но я не знаю, каким образом я забыл про себя. Я не знаю. Ну, забыл и забыл. Че, выиграли и выиграли. Как тебе позиция пятого суппорта? Вот, честно. В данный момент, честно, я почти все время, когда ушел с Нави, не ушел с Нави, там неполадки с Нави были в первый раз, я все время сидел и задрачивал, очень много играл в доту, очень много. Я действительно играл в нее нереально много. Я сидел и играл по 10 часов в день, каждый день, абсолютно без остановки. Я очень сильно наладил свои какие-то моменты, свои личные чисто микромоменты, но игру, как я понимал, так и я остался ее понимать. Ничего в глобальном плане не изменилось. Я смотрел практически все официальные игры, сидел, смотрел, когда кушал, сижу, смотрю, приношу компьютер, сижу, смотрю официальные игры. Что изменилось? Правильно? Ну давай. Рассуждай. Ничего не изменилось. Ничего. Я также считаю, что
Нет, я, извини, говорила о позиции саппорта. Тебе она, как она вообще нравится? Это ж не твоя изначально роль была. Нет. Это уже давно моя роль в Нави, и 5-я позиция, я с ней смирился, это очень идеально для меня подходит, потому что на ней можно сконцентрироваться как капитану. То есть, если такую позицию занимает вот как S4 в альянсах, я считаю, что это все-таки минус. Ну да, потому что он исполнитель, да, крутой? Да, он очень жесткий исполнитель, и ему надо сконцентрироваться как бы на своей игре очень сильно. Он мидер. Мидер это сейчас действительно очень сложная роль. И если он ее будет проигрывать в каком-то моменте и будет чем-то еще управлять, у них очень жесткий провал настанет. Я считаю, что действительно все суппорты должны быть, все капитаны должны быть суппорты, как это исполняет PPD, Пупей Да. и все остальные. И в OG исполняет Fly. Все 5-е роли суппорты, абсолютно все. Потому что у них есть свободное время, их фейлы не особо имеют значение. Главное, что их тиммейты очень сильно играют. Знаешь, что мне сейчас вспомнилось? Мы с тобой разбирали игру секретов на Интернешнале, и там, где Пупе играл на Дриаде, и он 40 минут просто в лесу крипов фармил, и там где-то смотрел, что по карте происходит. Ну, что-то типа у тебя такого. Ну, короче, тебе нравится, в общем-то. Какой-то новый Не совсем этап. такое. Я не могу себе позволить 40 минут фармить в лесу. Потому что либо трон врага закончится, либо мой трон закончится. Я все время бегу что-то делать. Но опять же, я действительно считаю, что если я лишний раз пойду умру ради Акбара, либо ради Дани, либо ради Дитяры, то есть обычный элементарный размен. Я умираю, но умирать за это хардер. Я умираю, за это умирает мидер. Это всегда хорошо. Это действительно Конечно, всегда хорошо. Да. Потом, конечно, в результате, в глобальном, потом на минуте 50 идет масс-файт, у вас суппорт не очень-то расфармленный, потому что он отдавал себя ради тиммейтов. Тиммейты тоже должны выигрывать. Пока у нас эта схема работает. Ох, я могу играть на другой роли, но в данный момент я не считаю, что я действительно ее заслуживаю, либо могу явно себя на ней показать лучше, чем другие. Я сейчас могу играть на 5-й роли, догонять. В данный момент это действительно догонять. Я не могу сказать, что я в данный момент сильно готов для доты. Я от нее не сильно отстаю, скажу так, не сильно отстаю, но я для нее не готов. Я ее догоняю. Каждый день в пабликах сижу, играю, смотрю официальные игры, я ее просто догоняю. Когда я действительно догоню ее, возможно, я пересяду на другую роль. Но в данный момент я действительно 5-й роли суппорт, от которого мало что зависит, который просто видит игру и должен давать колы. И делать непосредственно элементарные вещи. А ты доволен своим хардером? Хардером в данный момент Ахмо. В данный момент Ахмо мы изначально почему мы решили взять Ахмо? У нас был момент, что вот мы собрались, нам нужен хардер. Мы начали, ребята искали до этого хардера. Я сказал, что нету на СНГ в данный момент хардера свободного. Вот его нету. Можно создать своего. Взять какого-то другого хардера, украсть у кого-то из команды, он ничего не даст. Он либо придет блатной чувак, который расскажет всем, как и надо все делать по-другому совсем, либо надо взять своего молодого парня и из него делать хардера. На данный момент по статистике наших игр, мы больше выиграли, чем проиграли, это элементарная статистика. Мы обыгрываем действительно сильные команды, проигрываем тоже сильным, очень сильным командам, слабым мы не сильно не проигрываем. Но опять же, Ахмо изначально задумывался как хардер на перспективу. То есть это нереально молодой талантливый чувак со своим видением игры, который может в результате выстрелить так, что его не удержишь. То есть что-то по сути какого-то Акбара в свое время. То есть чувак, который выстрелит так, что вот мы его воспитаем как хардера, он с нами останется, и он для нас выиграет не один турнир на своей роли. Эта роль очень важная. И в данный момент я не скажу, что он сильно подводит на этой роли. Он сегодня же в игре с Вегой, сегодня в 3-й игре, можно сказать, в соло перевернул ее и дал нам шанс в нее играть. Потому что мы проигрывали все линии, мы проиграли все. Возможно, это наш минус по пику, мой конкретно, по результатам игры. 3-й? Да, 3-й игры. Но он взял ее и перевернул в один момент. Вы вроде и выигрывали. Нет, изначально мы ее проигрывали, потом он получил даггер и начали ее выигрывать. Только благодаря тому, что он сделал их аслэм в 5. То есть мы видели это, мы на это байтили, мы этим воспользовались. То есть вот он просто хардер на вырост.
То есть так и когда-то здорово. он выстрелит, как молодой парень, очень сильно, потому что других хардеров лучше, чем он, на данный момент, нету. Все остальные хардеры, они играют обычно хорошо, но никто не играет супер уникально. Таких нету. Есть суппорты 4-й позиции, которые играют уникально. Алоха, Санейка в СНГ. И Лил, очень сильный. Лил. Это действительно сильный. Керри, которые играют действительно жестко, нереально не остановишь, они все выше среднего. Выше среднего DTR, выше среднего... вообще весь мир керри выше среднего. Silent, DTR, все остальные керри, они играют роль выше среднего. То есть все бернинги, у них нет такого понятия, что он супер крутой. Они все играют очень хорошо. Все. Они, можно сказать, достигли своего эпика. То есть они реально на высоте. Роль 4-й суппорта на высоте, это я назвал 3 чуваков. Да. Туда же входит еще китайский чувак из Вичи. Забыл его имя, 2 буквочки. И туда же еще входит много игроков. То есть в данный момент в ЕГЭ такого нету. Фир, я считаю, туда не входит. Тот же Пеледили и Пупей тоже туда не входит. То есть я почему считаю, что у Virtus.pro козырь, это у них Лил. У нас есть Акбар. У Веги есть Соло, тоже очень опытный парень. Что касается мидеров, давайте мидеров. Miracle однозначно топыч. Крид тоже хороший, да. Вот же. Miracle топыч мидер. Дэнди до сих пор считаю очень сильным мидером. Я не знаю, что там пишут на всяких форумах и так далее. Вы его не видели реально в деле. Либо вы его видите в официальной игре, где это происходит, Вот когда на тебя обрушилась волна критики по поводу грейвов, да. Это я уже все давно порешал по поводу грейвов. Что значит порешал? Это мое личное. Я все порешал. Я не знаю, возьмите, оцените этот момент сами визуально. Я помню, даже Дэнди делала разбор. Я готов комментаторам простить чисто их ажиотаж и моменты, когда нужно создавать хайп. Орать, кричать, там происходит то, тут вообще ультимейт, байбека нет, тут крит на 900, что происходит, этот умер. Согласен, такие моменты имеют место быть, они происходят так или иначе, они говорятся, потому что даже так надо. Конечно, да. да. И этот момент я тоже на это спущу. Это было сказано просто потому что это происходит. Общей картины не видно. Они ж не видят, что рядом со мной сидит Дэнди и пишет уже ГГ. А я такой смотрю, думаю, ГГ пишет. И кидаю грейв. То есть, они ж не видят всей ситуации, которая происходит даже в кабинке. То есть в кабинке в тот момент уже все понимали, все уже морально смирились, сидят в скайпе и говорят, до следующего года, да. Понятно. И в этот момент уже происходит Тана Грей, Тана Блинк, опять 3 человека сидят в байбеке в таверне, у них нет байбеков, они уже пишут ГГ. Как уже можно это оценивать? Даже мне кажется, никто в том моменте... Никто не видит этих минусов. Я вообще ни в коем случае по тому моменту вообще никого, к комментаторам, когда-то думал, что они городят, а потом подумал, они же действительно не видят всей ситуации, что происходит. Там же происходят совсем другие вещи, то есть... Им надо говорить все импульсивно, круто, то есть завораживать людей, и люди поэтому их и смотрят, потому что они нравятся людям. Предстоит скоро турнир, StarLadder, будет буткемп. Вообще, чего ожидаешь от турнира? Как тебе вообще команды, которые там будут присутствовать? Опять сила, непонятно, кто победит? Конкретно StarLadder? Да. Не могу сказать, кто победит, но явно 2 китайских команды. Вы меня извините, на инте даже говорил, что китайские слабые команды. Я после этого очень сильно пожалел. Но в этот момент там будет LGD и команда, которая... Wings. Да. Эти 2 команды. Не могу сказать, что это лидеры Китая к нам приехали. Если приехали лидеры Китая, может, было бы все по-другому. Если бы действительно сюда приехали какие-нибудь Ехомы и Вичи, было бы все возможно иначе. Я считаю, что этот турнир выиграет точно Европа. Не потому что, опять-таки, я недооцениваю Винксов или ЛГД, просто у них меньше шансов. Их всего 2 на 12. Тут у них процентажно даже меньше шансов. Я считаю, что это будут возможные варианты. Это Secret, Virtus.pro. Они были или нет там? Не, Virtus.pro, по-моему, нету. Есть. Есть ВП? Да. Если есть ВП, это их турнир. Они будут за него очень сильно драться. Вань, а себя?
ликвид из себя. Себя мы будем стараться. Это будет все ясно после буткемпа, потому что наш буткемп Это важно. вместе с майором происходит. То есть мы будем проходить отборочные на майор. Не знаю, какие open квалы, либо просто квалы. Мы будем проходить их на буткемпе. Не знаю, как все пойдет. Если пойдет все хорошо, то, наверное, мы будем готовы к Старладдеру. Если пройдет все плохо, ну вы сами можете себе представить. То есть есть самый главный турнир полугодия, Ну да. есть, допустим, Старладдер. Мы немножко, наверное, подутухнем, поссоримся, не исключено все-таки наш менталитет, и не сможем там выступить достойно. Не, давайте без этого, Вань. Да, но самое главное это майор, на самом деле. Это все знают. Уже все соскучились по победам. Ну, мы неплохо стараемся. У нас процентажно неплохо в последнее время. Побед, наверное, 9 на 3 поражения. Ну хорошо. Ладно. Что, наверное, давай пожелаем что-нибудь. Уже Новый год близится, и как-то надо что-то зрителям пожелать хорошее и доброе. Ванек, что Да. будем желать? От Счастье, здоровья. здоровья, успеха в личной жизни и бабла. Да, Леонард? Леонард и Кейт. Ну, Да. ребят, Это мои коты. Они всегда меня сопровождают в моих играх, пока мы выигрываем больше, чем проигрываем, поэтому вам тоже повезет. друзья, я тоже хочу вам пожелать всего вам наилучшего, любви и удачи. Тащите каточки, и все будет хорошо. Да. Пока. О боже, убийца.